А вы вообще видали, сколько эти шубы белые стоят? А они цены-то рисуют, что ли? Ха, вы про крест Маршалла знаете? Смотрите, вот крест, вот у нас кривая спроса перемещается вправо, равновесная цена повышается. Да, но вот я о том же. Вот почему я должен платить налоги? Я от государства за это ничего не получаю. Извините, но вообще-то налоги тут на то, чем мы все с вами пользуемся. Это здравоохранение, это образование. Да вы видели, сколько в ТикТоке блогеры получают? Да мне эта школа вообще не нужна. Слушайте, я не хочу занудничать, но разве блогеры не используют навыки, полученные в школе, для своей Да я деятельности? же угораю, Лёх. А у тебя есть такой друг? Отправь ему это видео.